класса руководитель с нами не поехал, как-то очень странно. Видно, в старшей школе такого нет, чтобы с вами классный руководитель ездил. Вот здесь у нас такая погодка сейчас. Немножко вроде солнечная, а вроде нет, только даже не знаю. Я сижу одна. Может, какая-то не села соли. Я все, какую вторую поездку. Я вам сейчас расскажу план действий, что мы будем делать. Во-первых, мы сейчас, сколько сейчас время? Сейчас 9:30, и в 11 у нас начало всего, представление. Но дело в том, что мы сначала заедем в Макдак, требующее, так я с собой много еды не брала, а потом уже поедем в театр. То есть я взяла, за 350 рублей, что ли. Мне должно хватить. Многие по 1000 уже берут в Макдаке. Поэтому сейчас я вам покажу. Вот так, кстати, я оделась. У меня ритузы, но в театре я переоденусь на юбку, я с собой одна в портфеле. Давайте пока. Во-первых, у меня в портфеле Орео, на которую я уже схомячила. Потом самый главный, конечно, водичка. Потом бананчик там, макунчики, сотни конфетки. О, господи. Вот они. Нет, спасибо. Хлебушек. Там еще сосиски. И что-то еще. Я уже не помню. А, кстати, 2 сочника еще. И меня тут еще пацаны все подкармливают. Передаю привет Максиму Красному, который меня смотрит. И, кстати, учится в поездке, и он меня подкармливает. И вот, еще один мальчик. Говорите его имя не буду. Это Оля и Ика. Привет. Вот и мне уже надоело просто ехать. Очень надоело. Дружба. Вот так вот. Там почему-то схомячить, у меня туда обалденно пахнет сосисками. Это, конечно, кайф. И огурчиками. Ой, у меня еще сок, точно. Как же надо забыть про сок? И 2 сочника. Эти сосиски, да, они такие мягкие. Но уже у меня должно было быть 3 сосиски, но потом оказалось 2. Почему? Потому что у меня есть кот, который очень любит сосиски. И мама ему жопки отгрызает и кидает. Он за ним бегает по всему дому, потом они мумифицируются. И понятно, что наша еда делается не пойми из чего. Ну, больше я не знаю, про что вам рассказывать, поэтому за первую часть